Друзья, всем привет! В прошлом видео я уже показал результат того, как перепады, резкие, большие перепады температур от 28 градусов тепла до 10-9 градусов тепла влияют на орхидеи, которые от этого получают стресс, и цветущие красавицы сбрасывают массово свои цветочки. Ну и есть плюс в этом. Мы с вами в прошлом видео увидели, я вам показал крепкие сорта, которые прекрасно переносят перепады температур и как будто бы ничего с ними не произошло в окружающей среде, продолжают цвести и радовать свои орхидеи. Кто не видел вчерашнее видео, обязательно пройдите по ссылочке в верхнем правом углу, посмотрите. Думаю, новичкам это будет очень интересно узнать, какие лучше всего для начала иметь сорта орхидей в своей коллекции, чтобы от возникающих стрессовых ситуаций орхидеечки как можно лучше себя чувствовали и не реагировали на происходящее. Но сегодня, друзья, в этом видео, как я уже и сказал вчера, мы будем заниматься вот этой орхидеей. Это одна из орхидей, которая за время моего отсутствия, я уже вчера говорил, немножечко повторюсь, что на несколько дней оставил свою коллекцию на автоматическом обогреве, но случилось то, что случилось. Резкий перепад температур в нижнюю часть опустил градусы здесь до 9-10 градусов, и практически сутки мои орхидеи находились в этой температуре, от чего не большая часть, а 20 где-то процентов сбросили цветы, а вот одна из орхидей среагировала вот такой вот историей, друзья. Значит, что произошло? Когда орхидея получает подобные стрессовые ситуации, тем более цветущие, потому что цветущие орхидеи, они реагируют на процессы внешние, большинство реагируют, да, и ослабленный, получается, иммунитет после стресса, и вот в момент ослабленного иммунитета начинают проявляться различные грибково-бактериальные вирусные заболевания, и вот у этой орхидеи произошло то, что я вам показал. Началось гниение, черная гниль на основании. Это, друзья, вот такая вот красотка. Сегодня мы с вами ее распотрошим и проведем все необходимые манипуляции по ее спасению. Значит, сразу забегая вперед, хочу сказать, что подобные, вот так она называется, эта орхидея, вот она, подобные ситуации, так вот, цветонос, наверное, все равно нам придется срезать, поэтому он сейчас уже не представляет особого интереса именно вот у этой орхидеи. Значит, что хочу сказать, что подобные ситуации, как вот с этой орхидеей, чернота на основании, и я когда снимал листья и счищал чешуйки, обнаружил, что у нее уже дупло появилось, черное дупло в основании. Я переверну камеру, мы будем смотреть. Вот оно прям где-то миллиметров, наверное, не на 5. Тут всего-то у нее основание сантиметр. И вот где-то наполовину заходит туда, в дырку в эту. Подобные ситуации у нас уже были. Где мы счищали все. У нас есть плейлист отдельно, так называется. Орхидея игристый сидр. Прям так и называется. И там точно такая же ситуация на основании: чернота, дырка, дупло. Мы все вычищаем, вышкребаем и применяем вот это средство. Есть второй плейлист, который тоже называется парфюмерные фабрики. И вот там у одной из двух купленных в интернет-магазине точно такая же ситуация. И точно так же мы применяем Максим. Заблаговременно вычищаем все с основания, счищаем, срезаем до живой ткани. И только те места срезов обрабатываем Максимом. Сегодня мы проделаем все эти процедуры. Не путать с процедурами. У нас есть плейлист, который называется Менкар, орхидея Менкар, где мы по-другому используем Максим. Там мы замачиваем в легком растворе Максимом. То совершенно другая история. Сегодня мы будем применять именно контактно
локально и контактно Максим, и я буду подробно рассказывать. Почему я сейчас акцентирую на этом внимание? Потому что буквально на днях у нас в группе произошел небольшой такой скандальчик из-за бесконечно неправильного применения новичками Максима, которые посмотрят где-то, я не знаю, я задаю вопрос, кто вас учил этому? Ну, где-то мы в интернете видели. Я говорю, почему вы не смотрите там наш канал? Я же показываю, рассказываю, как применять Максим. У нас есть плейлист на канале, так и называется, Максим для орхидей. И я чуть ли не в каждом видео акцентирую на этом внимание, как его применять, что нужно все досконально срезать, все гниющее, и потом обработать Максимом, создать такую пленочку. А люди почему-то невнимательно слушают и, увидев черное основание на орхидее, просто берут кочерышку, замазали краской и сидят, ждут. Но Максим не вступил в контакт с гниющей тканью. Он вступил уже с гнилью, которая на поверхности, но не спасает, он внутрь не пробивается до ткани, где идет сам процесс гниения. Нужно дойти, срезать механически все это сперва вот скальпелем, канцелярским ножом, ножницами. И только после этого до зеленой ткани дошли, мы замазываем все это дело Максим. Ну, в общем, я все это дело покажу. В общем, друзья, не ленитесь, не ленитесь обогащаться информацией для ухаживания ваших собственных орхидей. Заходите в плейлисты, выбирайте темы, смотрите, вникайте. Ваши орхидеи, кроме вас самих, никто вам не вылечит, никто не спасет. Дело рук, знаешь, утопающего, дело рук самого утопающего, да? Так что поехали. Сегодня у нас очередная хирургическая операция с применением Максима. Я уже заранее специально все приготовил. Переворачиваю камеру и поехали. Итак, друзья, вот она наша красавица. Вот такая вот орхидеюшка, бабочка. Значит, приобрел я ее несколько месяцев назад. Она была в таком, знаете, квелом состоянии. Ну вот, постепенно отпоил ее. И, честно признаться, в ближайшее время я не планировал эту орхидею пересаживать. Но вот, видите, произошло то, что произошло. Вот, собственно, та самая дырка, ее видно вот здесь вот. Я думаю, вам видать все это дело. Вот. И вот такая вот история приключилась с этой орхидеей. Ну что, достаем ее из горшка сразу. Вот, вот такая вот она. Все инструменты я уже приготовил. Какие у нас будут использоваться, это по большому счету вот такой пинцет, если есть возможность, вот такой вот скальпель и, значит, вот такие вот ножнички для обстрижки всего ненужного. Так, ну что, для начала мы освободим нашу орхидею от мха. Это видео у нас сегодня не о пересадке, поэтому пересаживать я сразу говорю в этом видео не буду, потому что пересадка это отдельная тема. Пересаживать можно по-разному, в разные грунты по-разному. Но сейчас с этой орхидеей речь о пересадке не идет, потому что мы сейчас будем этой орхидеей зачищать проблемный участок. И уже по результату того, что у нас там произойдет, уже и будем применять дальнейшие действия. Но исходя из опыта, я понимаю, что пересаживать мы ее сейчас не будем, потому что мы будем применять Максим, а ему нужно время подсохнуть после того, как мы его применим. Вот. Но, друзья, еще раз хочу сказать, что каждая пересадка это такой, знаете, своеобразное, мероприятие, которое, знаете, может повлечь за собой кучу форс-мажорных обстоятельств. Итак, друзья, значит, первое, что я делаю, я сейчас срежу вот этот цветонос. Для чего? Для того, чтобы орхидея больше не тратила время на силы на цветение, значит, потратила силы на восстановление свое.
А восстанавливать здесь есть что. Вот сейчас мы с вами и посмотрим, что у нее здесь с корневой системой. Корни, в принципе, даже несмотря на то, что черные, в принципе, они неплохие. Вот эти корни. То есть особого, скажите, особого какого-то настороженности они у меня не вызывают. Их можно обработать там привикуром, замочить. Кстати, эта орхидея у меня замачивалась привикуром после покупки. То есть весь комплекс постпокупочных мероприятий она весь прошла. И от насекомых вредителей, и от болезней. Вот, кстати, видите, просто попросыпались кончики корней у нее, но тоже с такой вот какой-то чернотой. И, кстати, видите, нарастают они какими-то кружочками, плюшечками. Это может быть особенностью сорта. Так, вот такие корни срезаем. Вот тоже пустой корень. Я его сейчас удалю. Нам главное дойти до того места, где у нас проблема началась. Вот. А эту дырку я, друзья, увидел после того, как вот снял вот эти вот листья. Вот видите, листья снял, один, второй, и обнаружил. Не всегда, кстати, желтеющие от основания листья это мокрая серая скользкая гниль. Очень часто это черная сухая гниль. Это грибковое заболевание, грибок, который деятельностью своей, в общем, его жизнедеятельность, она перекрывает каналы, сок перестает поступать в листья, и листья начинают желтеть от основания. То есть вот так вот, если в двух словах для понимания объяснить, что происходит. Вот. А грибок поглощает живые ткани растения. И этот грибок, друзья, есть абсолютно везде, на всех растениях. Просто он проявляется, я уже говорил в одном из видео, он проявляется при определенных условиях. Да, когда орхидея может иммунитет пропасть, либо еще что-то такое вот. Абсолютно сделать кристально чистую среду не получится. Вот, грибки есть везде. Ну вот она, друзья, эта дырка. Сейчас я пинцетом туда постараюсь залезть. Смотрите, вот. Ну не пол-сантиметра, но где-то около, ну, 2-3 сантиметров, миллиметров, имею в виду. Точно вот здесь вот она, дырочка, это и есть. Нам придется сюда как-то залазить сейчас. Вот этот лист бы по-хорошему тоже снять, вот, потому что он нам откроет вот эту часть, будет видно. Но мы его, наверное, оставим. Вот, будем зачищать так, как есть. Так, ну что, для начала я увеличу вам, чтобы вы хорошо все видели. Вот так. Буду все вот отсюда вот так вот вышкребать, прям брать и, знаете, как выщипывать. Все вот эту черноту брать и выскабливать, выщипывать изнутри оттуда. Так, здесь вот у нас тоже, видите, что-то такое вот пыталось пробиться. Кстати, вот этот корень нам мешает. Нам его, наверное, надо убрать, вот, чтобы можно было нормально зачищать черноту. Все, и вот теперь я просто вот это вот все счищаю. Прям залазю и прям выщипываю оттуда. Оп. Каждый такой щипок. И потом вычищаем эти. Перекись. Надо взять перекись. Обязательно капнуть туда перекисью. Вот. Она лишним не будет. Я взял очищать эти. Вот сюда сейчас мы капнем перекисью в эту. Угу. Ой, далее пошла пенка.
расщепляется перекись. Ну, вот пока она расщепляется, мы с вами сейчас начнем вот эту черноту оттуда вышкабливать. Прям вот беру и вышкабливаю. До зеленого, друзья, до живой ткани зеленой. Вот это вот с этих, как его, убираем. Я прям специально вам все крупно делаю, чтобы вам было, друзья, видно. Вот, теперь я туда залезу. Это как, знаете, на что напоминает? Я уже даже сравнивал. Это сродни, как, знаете, кариес. Даже видео было такое. Оно и называлось кариес у орхидей. Где я вот так вот прям залазю туда. И как дупло в зубе вычищаю вот это все. Счищаю. Вот. Скальпелем вот эту черноту. Здесь между корней тоже. С шейки корней. Все по максимуму. Все вот это вот нужно максимально срезать. Кстати, вот этот корень, он тоже нам не нужен. Он больной. Хопа. Он нам мешает здесь. Вот, видите? И вот здесь вокруг него тоже много. Так, ну вот как-то так. Значит, сейчас мы обрабатываем ее Максимом, а потом можно будет опрыскать тем же, ну, из доступных средств топазом. Он системного действия. Им можно опрыскать, можно немножко замочить корешки. Вот, но это после того, как Максим у нас подсохнет. Можно, конечно, эту процедуру сделать до Максима. То есть, по большому счету, это даже лучше, наверное, сделать это до Максима. Но у нас сегодня видео о Максиме, поэтому я сегодня ничего здесь не приплетаю. А так бы, если бы в суе это все происходило, я бы, наверное, да, замочил бы эту орхидею сперва в топазе, либо в привикуре. Ну, что есть. Вот. Я уже про аптечку рассказывал, про привикур. Если мне попадется он в продаже у нас, я куплю. Но специально бегать по сайтам, конечно, заказывать не буду, потому что высока вероятность, что его мне пришлют не совсем ликвидный, скажем так. Так, ну все. Вот так вот мы оставляем здесь все. Вот. И теперь вот сюда, друзья, я сейчас начну наносить капельку Максима. Опа. Так, ну вот. Вот в эту дырку. Хопа. Там, где мы лазили, зачищали. Именно сюда. Не надо ни корни мазать, как это вот делают некоторые, прям все извозюкают. А для этого вот есть такая кисточка. Вот, кисточкой с грубой щетиной. Прям вот тыкаю вот сюда, прям тыкаю в эти дыры, ну, в эту дырку, где обработал. Прям, чтобы он как бы в ткани, что ли, туда вошел. Прям вот так вот потыкиваю. И вот сюда тоже, вот где чернота, вот это вот, где мы с вами зачищали. Максимум не надо мазать все корни. Максим, он высушивает. И очень часто свежий живой корешок он может засушить. Орхидея может получить дополнительный стресс от этого. Вот. То, что замазали корень, никакого эффекта не будет. Вот здесь, друзья, вот так вот. Вот эту вот саму черноту, где и
Помазать можно 5, до 5 миллиметров основания вокруг этой дырки. Вот живую ткань мажу, именно живую поверхность, шею, поверх, вот здесь вот, точнее вокруг. Все. Не надо вот это все ничего мазать, не надо этого замачивать. Пересмотрите еще раз. Это вот я сейчас говорю для тех, у кого вопросы по Максиму. Значит, плейлист орхидея Мэнкар. Там я показываю, как развожу немножечко Максим в воде и помещаю, замачиваю корни. Но те корни, которые там мы на Мэнкаре замачиваем, там не корни, а просто, я не знаю, стрючок вот один, там два, вот таких вот, которые, ну, погибнет и не жалко, оживет, ну, оживет. То есть они на вид абсолютно не живые. И там, да, произошло то, что неживой сверху корень, он проснулся, и из него полезли хорошие живые такие эти побеги. Ну и сама орхидея проснулась. Это совсем другая история. Вот здесь мы вот таким методом вот замазываем именно саму дырку, вот, где мы зачистили, вот она, сама дырка. Все, теперь эту орхидею я оставлю подсыхать. И это подсыхать продлится до завтрашнего дня. И уже завтра по ситуации посмотрю на эту орхидею, что с ней будет, как она будет себя чувствовать. Так, еще вот надо вот здесь вот, вот этот корень, видите, вот здесь на основании. Вот сюда мне залезть, вот здесь помазать. Сейчас я это проделаю все. Такие вот страсти по Максиму. Ага, вот. Вот, только здесь вот, в черноту, где мы зачищали. В общем, сегодня-завтра я понаблюдаю за орхидеей. И уже по результатам ее поведения, как у нее будет проходить вот это все, пойдет пожелтение листьев, не пойдет пожелтение листьев. Вот, уже будем принимать решение, скажите, к посадке, пересадке. Кстати, я склонен полагать, что вот эти вот пятна проявившиеся, видите, желтые такие, это вот нехватка микроэлементов, которые... Это результат того, жизнедеятельности вот этого грибка черного. То есть он появился, и орхидеи перестали поступать питательные вещества. И вот видите, появился вот такой вот хлороз. Вот. Ну, я думаю, сейчас это все восстановится. Того, что мы грибок убрали, замазали. И уже по результату, возможно, мы потом эту орхидеечку в будущем, когда она адаптируется, подкормим, чтобы... Вот эти пятна на листьях, они быстрее прошли. То есть, когда она была, значит, не в больном состоянии, а в здоровом, этих пятен, конечно, не было. Все, друзья, оставляю орхидею на сутки. Она будет вот так стоять у меня в этом кашпо. Вот, на ее бирку я сниму отсюда. Прилеплю ее сюда на стаканчик. И будем наблюдать за ней. Ну, с ней все будет хорошо, я уже знаю. Все, друзья. Всем хорошего настроения, всем добра, здоровья. До встречи в следующем видео. Всем пока.